А що, все чесно? У вас до нас претензій не повинно бути ніяких. Ми вас предупреждали. Коли питаєте? Позавчора. Ще цілий сюжет такий віддільний зробили, де вроді так популярно об'яснили, що ваші проблеми зараз тільки починаються. І в ближайше час ви будете винімати по повній. І всі ті бахи, які ви чули до того, це ну, не зовсім такі ще й бахи були, а оце вже бахи. Оце вже серйозно. Украина осуществила самую масштабную атаку дронов по России с начала войны. ВСУ в ночь на вторник запустили по российским регионам более 200 беспилотников, сообщил связанный с силовиками телеграм-канал Шот. Если эта информация верна, то речь идет о самой масштабной атаке по числу дронов с начала войны, свидетельствует анализ агентства. В ходе атаки были поражены сразу три крупных энергетических объекта в Саратовской области и Татарстане. Если верно, так мы не настаиваем. Можете считать, что наша информация не верна. Что мы всегда прешим. А то, що у вас там горить, ви ще ж самі нас позавчора в цьому біжали, що ну вони як то не сильно там от воно і горить. От тільки на роботу многим із вас вже можна і не спішити, то читайте, що це ми амлечні вихідні подарували. Н не дякуйте. Украинские дроны поразили несколько российских заводов. С прошлого вечера несколько российских регионов подверглись украинским атакам. Целью стали промышленные предприятия. Ближе к исходу вчерашнего дня появилась информация о взрывах в Брянской области, губернатор которой сообщил, что силами ПВО Министерства обороны РФ все цели уничтожены. По предварительным данным всего было атаковано 12 российских регионов. И кругом все, все уничтожены. Молодці! Навіть про знамениті обломки, які вже як -то стараються лишний раз ні слова не говорити, бо всім одразу стане зрозуміло, хто на самом деле кого там як уничтожив. А нам, може, лишний раз не уточняти, ми по одному вашому тону вже розуміємо, наскільки больно на цей раз ми по вам потрапили. Массированная атака ВСУ на химзаводы в России. Зеленский сорвался с цепи. Пора исправлять прежние ошибки. Очевидно, что основная цель украинской атаки БПЛА в этот раз не военные объекты, а именно промышленные предприятия. Отбиться без потерь удалось только в районе Тулы, где была создана мощная система ПВО. А промышленные предприятия, ну, же не военные объекты. Особенно, если там изготавливают какие-нибудь, ну, такие, знаете, обычный мирный порох обычные мирные снаряды, обычные мирные ракеты. Ну, что ну, это Зеленский творит? Такие, ну, ну, ему не стыдно. Украина нанесла ракетный удар по химическому заводу в Брянске. Атаке подвергся Брянский химический завод, расположенный в городе Сельцо. Это предприятие, входящее в состав российского холдинга «Техмаш», занимается выполнением государственных оборонных заказов. Завод специализируется на производстве боеприпасов и ракет различных классов, а также на сборке снарядов для реактивных систем залпового огня. Мощности предприятия позволяет выпускать более 30 видов взрывчатых веществ. Мирный промышленный объект по якому мы уже несколько раз до этого были беспилотниками, ну, как вы и просили, мы исправили прежние ошибки, и на этот раз влупили так, что ну, ни в кого же никаких вопросов возникнуть не должно. Минобороны России заявила, что ВСУ атаковали Брянскую область ракетами «Атакамс» и «Шторм Шедов. В военном ведомстве утверждают, что все снаряды были сбиты силами ПВО, жертвы и пострадавших нет. Красота, все сбыло, все. Ни жертв, ни пострадавших. Хочешь еще раз по этому получить, да? Вы же накаркаете, да? Ну, хотя, если есть там, конечно, почем. Просто давайте вернемся до этого вопроса через несколько дней. Бо в прошлый раз вы тоже нас заверяли, что мы, ну, как-то так не особо то и попали. На нефтебазе в Энгельсе потушили пожар, который продолжался пять дней после атаки дронов. В Энгельсе Саратовской области ночью удалось полностью потушить пожар на нефтебазе. Об этом сообщил глава региона Роман Бусаргин в своем телеграм-канале. Под его постом местные жители оставляют жалобы на жуткий запах и смог. По их словам, в городе стало трудно дышать. И как ты ну, вот, когда потушили? Дышать стало легче сразу, да? А ну, давайте, вот так вот, а ну, вдыхните на полный грудь, вот так вот. Дроны второй раз за неделю атаковали Энгельс. Снова попали в нефтебазу. В ночь с 13 на 14 января беспилотники атаковали город Энгельс в Саратовской области России. В результате чего возник пожар на одном из промышленных предприятий. Об этом сообщил губернатор Саратовской области Роман Бусаргин. В результате атаки БПЛА есть повреждения на промышленном предприятии в Энгельсе. Экстренные и оперативные службы работают в усиленном режиме, написал Бусаргин. Ай, да ладно, помним мы той ваш усиленный режим сейчас прошлого раза, какие вы не назвали, контролируя моє вигорання. Так от должен вам сказать, хреново ви там контролюєте, що нам довелося опять туди влупити, за словами, а оце що таке, оце що? Чого воно з першого разу не вигоріло? Нам що, кожен раз вот так вас носом тикать ваші недоработки? Кроме НПЗ в Энгельсе поражены склады аэродрома, источник в СБУ. Там хранились фугасные и управляемые авиабомбы, а также крылатые ракеты. Служба безопасности Украины и силы обороны поразили четыре объекта в России. Кроме нефтеперерабатывающего завода в Энгельсе, удар пришелся по складам местной авиабазы. Среди других пораженных целей собеседники с СБУ подтверждают следующее. Алексинский химический комбинат в Тульской области, где после работы дронов СБУ зафиксирован большой пожар. Саратовский нефтеперерабатывающий завод зафиксирован масштабный пожар. Брянский химический завод, где зафиксированы прямые попадания ракет по объекту и большой пожар с последующими детонациями. Каждый пораженный склад с боеприпасами, НПЗ, нефтебаза или химзавод – это болезненный удар по способности России вести войну в Украине, отметил собеседник в спецслужбе. А, он еще и подкалывает такие то сотры. Ни хрена не болезненный. Во-первых, он и все сбылось. Жертвы пострадавших нема. Потому они и позволяют себе спокойно нам по несколько раз быть в одну и ту же точку, и каждый раз находить там что-то вкусненькое. А потом, знаете, бьешь вот так, и, и вот так раз, и, и тришечки в бик, да? И, и, а так все лучше получается. Беспилотник ВСУ атаковал промышленное предприятие в Казани. Горят цистерны с топливом. Украинские беспилотники утром 14 января атаковали в Казани предприятие топливно-энергетического и нефтехимического комплекса. Как передает другая Украина, один из дронов атаковал казанскую кустовую базу сжиженных газов, в результате чего загорелись цистерны с топливом. Территорию предприятия, которая находится на улице Северо-Западной, оцепили оперативные службы, работают над ликвидацией пожара. Также зафиксирована попытка со стороны киевского режима атаковать казанский завод Орксин. Как передает телеграм-канал Мэш, обломки уничтоженного беспилотника упали на территорию предприятия. А вот и обломки, вот они родненькие. Кто там еще не успел запереживать, начинайте. Потому что обломки, это ну, наш ну, це фирменный знак качества. После них можете кому угодно рассказывать, насколько вам не больно. За что такое наказание? Подоляка забил тревогу после налета дронов на регионы России. Другого пути нет, сводка СВО глазами военкоров. Враг всю ночь с помощью БПЛА наносил удары по регионам России. Прилетело в Татарстан, Саратовскую, Брянскую и Тульскую области. Всего под ударом было 12 регионов. И учитывая, что главной целью были химические предприятия, противник хотел создать экологическую катастрофу. Массированная атака ВСУ с помощью беспилотников, по мнению военного блогера Юрия Подоляки, была довольно крупной и достаточно успешной. Основная цель Цель – промышленные предприятия. Отбиться без потерь удалось только в районе Тулы, где была создана довольно мощная противовоздушная система. В остальных трех случаях цели противникам, к сожалению, поражены. Ты что ж, к сожалению, Юрко, ты что, не украинец? А, за экологию он беспокоился. Это а наоборот, все должно ей на пользу пить. Потому что эти гамнозаводы, они так умеют эту экологию засирать, а их продукция так каждый день по катастрофе учиняет. Так что вот это все должно обязательно Іти во благо, ви самі це скоро прочувствуєте, через десяток таких шальних ночей і ваша воєнна промишленість стане настільки екологічною, а може навіть, кстати говоря, і менше. Тому що при такому розширенні географії, потужності і нальотів, ви скоро взагалі можете про слово промишленість забути. І, кстати говоря, це в ваших же інтересах. Чим швидше ви про це все забудете, тим менше ночами потім. Будете от всяких ужасов шарахаться, Да ладно, расслабьтесь, я шучу. Не, шучу я, шучу. Меньше не будете.